Сейчас покажу, как устроена топка мангала. Здесь у нас арка из огнеупорного кирпича, собранная на шпильках. Про это у меня есть отдельное видео. Здесь есть такая стеночка под уклоном, называется она зуб. Делается она во всех мангалах и каминах для того, чтобы дымовые газы проходили наверх лучше. Он придает ускорение им. Собирается зуб вот из таких кирпичиков. Каждый кирпичик отпиливается под определенным уклоном и в дальнейшем ставится вкладку.